врут не только синоптики про погоду, но и гитарные струны о главном. Если дожди вошли в моду, то мы старомодные и странны. Мы отправляемся в звездное лето, где отличить дым костров от тумана может лишь тот, кто встречал рассветы и воздухом этим дышал пряным. Всем остальным достанется малость. Пыль, суета и угрюмые лица, на завтрак шум улиц, на ужин старость, прогноз погоды, рискнувший сбыться. Мы же смело глядим в глаза ненастью, пусть даже природа краски сгущает, на темном фоне чуть ярче счастье, а счастье любое вранье прощает. Прощает синоптиков и фальшивые звуки, а расстроенный голос гитары, и мысли приблизились к истине, как только сутки приблизились к полночи и в фонарях повисли. С первых полос мы узнаем новость, что август на сей раз продлится вечно, что утро теплее и чище совесть на берегу говорливой речки, что строгие камни, как старые люди, только пророчат, а врать не умеют, что лето закончено, но лето будет, если синоптики будут честнее.